Привет, Анапа-любители! Вы на канале Анапчане. С вами Наташа. 17 мая 23-го. Мы сегодня с вами приехали в курортный поселок Джимете, который находится примерно в 5 километрах от центра курорта города Анапа. К морю мы пойдем через Джиметинский проезд. Здесь, в районе Джиметинского проезда, в Джимете располагается аквапарк Тики-Так и парк аттракционов Солнечный остров, которые пока что не работают. Также вот хочу обратить внимание на деревья, подрезанные, подрубленные. Вот как в апреле их чикнули, так они толком ничего, как видите, и не дают, никаких новых побегов. В итоге стоят вот такие унылые лапки. Деревья лишили красоты и функциональности, потому что их густые кроны, конечно же, давали спасательную тень в жаркий зной. Ну, в общем, вот такой вот уход за растениями как бы вызывает вопросы и сомнения. Джимете-1 – это как раз-таки проход на пляж через Джиметинский проезд. Посмотрим вдоль Джиметинского проезда, насколько уже здесь все открыто, насколько все работает. Вот, допустим, клубнику можно купить. А почем клубничка? 450 килограмм. Угу. Пока что нет такого количества людей, для которого бы открылся общепит. То тут, то там слышны болгарки. В общем, на 17 мая мы с вами видим активные, только подготовительные работы к встрече основной массы отдыхающих, которые, конечно же, мы увидим уже в июне. Поэтому в мае в Джимете на Пионерском проспекте, где еще курортная инфраструктура не отошла от зимней спячки, выгоднее отдыхать в пансионатах, санаториях и отелях, в которых все включено, то есть все есть у них на территориях, обеспечивается питание, досуг и в том числе подогреваемые бассейны, потому как море, напомню, пока еще некомфортное для купания. Выходим на Джиметинский пляж, напомню, в районе Джиметинского проезда. Нас интересует, насколько готова инфраструктура уже на сегодняшний день, есть ли отдыхающие, например, как в Анапе на пляжах. Ну и состояние моря тоже интересно, чистое оно или с тинкой. Ага, вот где бы я еще ее встретила? Друзья, смотрите, у нас зацвела акация. Это же просто суперское великолепие майской Анапы. Знаете, какая она ароматная? Ну, наверное, знаете. И вот, смотрите, на дюнах, пожалуйста, растет и радует. Итак, смотрим вдоль линии моря. Уже установили конструкции для навесов, но еще все это где-то на 50%. Нет еще дощатой дорожки. Вот как раз по тому месту, что мы с вами идем, обычно раскладывают дощатую дорожку для облегчения продвижения к морю. Ну и все вокруг, вся пляжная инфраструктура еще в такой полуготовности. Зато все такое новенькое, чистенькое, еще не замученное. Ну и отдыхающие, пляжные отдыхающие, которых можно по пальцам пересчитать, но тем не менее есть. Погода-то сегодня классная, жаркая, по прогнозу больше плюс 20 градусов сегодня ожидается. Но вот единственный недостаток, догадались, да, какой? Да, сегодня опять ветрено, и такие порывы приличные, сильные, северо-восточного направления. Так, выходим к морю, смотрим, что вдоль берега на приличном протяжении есть зеленушка.
но она вот прямо к берегу прибита, а туда дальше чистенькая вода. Разумеется, на солнышке так разогреваешься, что море манит освежиться, несмотря на ее еще пока что сдержанные температуры. Напомню, около плюс 15 температура моря в районе Анапы. Ну, так вот, потихонечку, аккуратненько. А тоже еще и ветер прохладный. Конечно же, комфорта это не добавляет, если окунаешься в море. Кто собирается этим летом в отеле «Круиз» «Олимп» в ДЖМТ, это вот как раз пляжные территории этих отелей, вот можете немножко помечтать о том, как вы здесь очутитесь летом. Уже все тут будет готово. Море заражено тинкой, так скажем, в легкой форме пока что. Ну, то есть это вообще по сравнению с летними картинами, это вообще пустяки. Вот в одну сторону, в другую сторону. До сих пор некоторые люди считают, что обычно тина в Анапе появляется в середине июля. И пик ее распространения приходится на август. Много лет, как тина в Анапе появляется уже в мае. И летом, в июне, ее становится только больше. Единственное спасение от нее – это то, что ее может куда-нибудь из одной части побережья отнести в другую часть побережья. И там, откуда ее унесло, будет чистое море, а куда ее принесло, будет Ахтунг. Пляж отеля «Джамайка», кстати, вот отличается от соседних пляжей тем, что здесь уже лежаки, зонтики. В общем-то, все готово, чтобы люди комфортно здесь отдыхали. В том числе и вот такие дощатые дорожки. Небольшое количество отдыхающих на пляжике отеля «Ламелия». Пляж санатория «Родник». Некоторые арендаторы пляжных территорий вообще еще не торопятся. То есть вот наряду уже с готовыми пляжными территориями вот еще вот такая пустыня с металлическими конструкциями. И вот несмотря на то, что людей еще мало на пляже в ДЖМТ, но торговцы такого стихийного порядка уже вовсю зарабатывают. Кукуруза предлагается, мороженица. И, конечно же, желающие полакомиться мороженым на берегу моря тоже находятся. Оп, друзья, и в следующий миг мы с вами оказываемся на центральном городском пляже Анапы. Что-то я прошлась по пляжу ДЖМТ и почувствовала какую-то репортажную неудовлетворенность. Думаю, и вам будет интересно сравнить одномоментно почти два пляжа в разных районах, в центре и в курортном поселке ДЖМТ. Здесь, на центральном пляже, ну, с учетом того, что сам пляж поменьше, но людей все равно, как видите, побольше, а ветра поменьше. То есть отдыхать сегодня на пляже центральном покомфортнее. Завтра ветер будет еще сильнее, и того же направления северо-восточного, от него нужно будет прятаться на пляжах высокого берега. Здесь на центральном пляже тоже вовсю только подготавливают инфраструктуру, красят конструкции. Стоит, кстати, специфический запах краски. Ну и состояние моря, я думаю, разница очевидна. Пока что на территории ДЖМТ больше наносов водорослей. Тут вот есть непродолжительный такой участок хайповый, где скопление, причем давнишние скопления тины, которые уже источают неприятный запах. Но на большей части центрального пляжа, почти что вдоль всего, вода свободная.
от тины, водорослей. Фух, ну выматывает, конечно, этот ветер. А вот вчера вечером была такая спокойная погодка, без ветра. Так тихо, умиротворенно. Ну что, друзья, пишите в комментариях, что вам больше приглянулось. Я вам сегодня предоставила 2 локации в центре курорта, в городе и в курортном поселке Джимете. Какое место вам больше приглянулось? Если не подписаны на наш канал, подписывайтесь. Также подписывайтесь на наш телеграм-канал Анапчане. Ссылка будет внизу в подписи к этому видео. Ну и до новых встреч, до скорых новых встреч. Всем пока!